свете. Жил себе дожил, гонял по небу облака. Стужу никому не нужный, всеми гоним, никем на свете не любим. В зное нет ему покоя. Все его зовут, и свежий ветер всюду ждут. Люди, человеки. Как вы могли догадаться, я ветер, я северный ветер, меня зовут Борей. У меня еще есть 3 моих брата, южный, восточный и северный. Мне посчастливилось больше, чем им всем, потому что я пролетал над прекрасным морем и, повивая с собой, вынес на берег золотую рыбку. Она попросила отнести ее обратно, чтобы она еще продолжила свою жизнь и радовала людей. И за это я попросила не одно желание. Дать мне 2 минуты, чтобы я мог сказать людям свою благодарность за то, что они мною радуются. Я холодный ветер. Иногда меня бронят за то, что я охлаждаю, мешаю, открываю форточки. Но на самом деле это такая мелочь. Есть столько хороших людей, и я пришел сюда, залетел к вам в форточку, чтобы все это сказать. Никогда не забывайте о том, что силы природы работают для вас. Я вас очень люблю. Я очень люблю набивать влюбленную пару, которая лежит на пляже. Я очень люблю работников поля, которые с большими морщинами смотрят на солнце и ждут меня. Я прихожу. Я делаю свою работу,